Всем привет! Сегодняшнее видео я хочу посвятить лекарственным травам. Ранее я вам рассказывал только конкретно о препаратах. Сегодня хочу рассказать о травках. Для начала сегодня расскажу вам о лекарственных травах, которые можно принимать при заболеваниях верхних дыхательных путей. То есть при кашле, першении в горле, при осиплости, в общем, при всех сопутствующих заболеваниях во время простуды, гриппа, вирусной инфекции. Для начала расскажу о такой травке, как липа. Липы используются цветки для лечения. Выпускаются все травы либо россыпью в коробочке по 50 грамм, либо в пакетиках, 20 пакетиков в упаковке. Конкретно липа выпускается по 35 грамм. Россыпью очень редко встречается в пакетах, но бывает, конечно. Оказывает она отхаркивающее действие. Заваривается 2 столовые ложки на полстакана воды кипятком. Настаивается 15 минут, затем доливается холодной водой. Все это профильтровывается и принимается 2-3 раза в день по столовой ложечке. На заднем плане вы видите стоят алтея, корни. Они также оказывают отхаркивающее действие. Выше почки сосны, также отхаркивающее, спазмолитическое действие. Далее вы видите грудной сбор номер 2. Все грудной сбор выпускаются под номерами 1, 2, 3, 4. Они отличаются по своему составу. Содержат в себе комплекс трав, также оказывают отхаркивающее действие, выводят мокроту, снимают спазмы с бронхов. Следующий сбор это эликосол. Это также сбор, который включает в себя солодку, шалфей, эвкалипт, череду. Заваривается он 1 пакетик на полстакана воды кипятком, затем доливается все это и принимается также по 1-2 столовые ложки 3 раза в день. Травки, в принципе, можно принимать долго, до 1 месяца. Также в профилактических целях можно. Вот здесь мы видим такие травки, как ноготки или календула, в народе ее называют. Далее мать и мачеха, ромашка, чебрец. Все они также оказывают отхаркивающее действие. Ромашка еще обладает антисептическим действием. Чебрец также очень эффективен при заболеваниях верхних дыхательных путей. И солодка всем известная. Она выпускается не только в сиропе, но и в траве также. Все травки разрешено принимать детям с 12 лет, некоторые только с 18 лет. Поэтому при покупке лекарственного растительного сырья обязательно читайте инструкции, способ применения и знакомьтесь внимательно с этой инструкцией. На сегодня все. В следующий раз расскажу о других травах, какие существуют в аптеках. Спасибо всем большое за внимание. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, задавайте вопросы. Всем пока!